Утро понедельника. Я сбросила детей в школу. И сейчас пойду в магазин. Хочу посмотреть, что там еще есть. Хочу что-нибудь еще купить. Честно говоря, не знаю что, но что-то покупать нужно. Потому что я посмотрела, какие очереди за продуктами в Италии сейчас стоят, когда у них карантин. Это что-то страшное. Так что избежать такого хотя бы на дольшее количество времени я, конечно, постараюсь. Да, это реклама суши. Посмотрим, что внутри магазина происходит. Честно говоря, я сначала возьму, наверное, салфетку, а потом тележку, потому что так, салфетки представили внутрь. Сейчас посмотрим. Посмотрим. Ага. Нет, их нет. Салфеток нет. Или где-то в другом месте. Ага, подожди. А, вот они, еще дальше переставили. От входа, интересно, почему. Почему переставили салфетки? Смысла в этом вообще нет. Так далеко поставить их от входа. То есть вы сначала берете тележку, на руках это у вас все, а потом вы где-то, черт знает где, берете салфетку. Ну, окей. Раньше этого не было, сейчас это сделали. Ну, понятно. Хотя тележки, наверное, просинтезированы, сейчас до самого не могу. Так, продавцам пофиг. Я смотрю, они собирают тележки без перчаток. Посмотрим, как они в масках, в перчатках. Нет, что это директор этого. Менеджер не сказал им носить маски. Они подвергаются огромному риску здесь. Ни в перчатках, ни в масках. Вообще я не понимаю, что происходит с американской публикой. Люди идут в ресторан, в бары переполненные. Говорят: ой, посмотрите, как мы веселимся жизни. В то время как люди сотнями умирают. В Италии то, что было. И вот. Закончилось благополучно. Так, окей, есть сериал. Сейчас буду опять набирать, но пусть будет. Все равно съедим. Все равно съедим. Хлеба нет, но выкладывают. Я думаю, что все будет. В принципе, все есть. Но вот яйца хотела купить, яйцки, да. Яйца по одной пачке осталось. Разбитые. И очень дорогие, короче. Яиц нет. Мясо есть пока. Ну, не все, конечно, не все, но есть. Я купила мясо для тех, кто не ест мясо у нас. Сейчас я, наверное, зайду еще в Trader Joe's, посмотрю, что там. Даже, честно, из интереса, пока еще не совсем с ума все сошли, потому что это случится. И совершенно справедливо, мне надо заметить. Так, мороженое тоже разбирает. Мороженое не буду брать, честно. У нас есть упаковка. Стоит уже месяц, наверное, никто не ест. Так, а тут мне что-нибудь нужно? Мыло, шампунь. Нет, все есть. Мыло продается. Вот даже со скидкой 2 за 4. 2 за 4 стоит. Обычно это мыло стоит, кстати, подешевле. Но я не думаю, что они цену свинтили, потому что это противозаконно в таких больших магазинах это делать. Да, в этот раз туалетной бумаги уже нет. В общем, в этом пабликсе полная фигня. Вообще никаких мер предосторожности. Они еще и убрали этот санитайзер, дезинфикатор для рук. Тоже черти куда поставили. Вообще непонятно, с какой целью. Очень-очень все странно. Я не понимаю, как может менеджер этого магазина не обеспечить своих продавцов элементарными перчатками. Даже перчатками никто не продается. Ладно, маски для него. Но я думаю, и маски в этот магазин завозят. Они могли заранее подготовиться и для своих продавцов, потому что они сейчас в огромной зоне риска. Они общаются с огромным количеством людей, берут у них деньги. То, что они протрут это потом после этого руки, но это вообще никак их не защитит, потому что если человек больной, и он наплевал на эти деньги, потому что этот вирус, он передается все-таки больше, не знаю, он по воздуху, потому что заражение слишком большое идет. Я уверена, что все эти знаменитости, которые позаболевали, они мыли руки. Так, ладно, я без макияжа, и я не боюсь. Так, все, арбуз положила, поехала. Увидела первого человека в маске, девушка. Черная девушка в черной маске. И правильно делает. То, что сейчас тут во Флориде у нас будет,
Я думаю, что у нас во Флориде будет хуже всего, потому что у нас прибывают круизные корабли один за другим, и людей не проверяют вообще, их просто выпускают на свободу. Идите и наслаждайтесь жизнью. Так, второй день без макияжа. Карантин вступил в силу. Никто больше не беспокоится о своей внешности. Слушайте, я вчера не поехала в Trader Joe's, потому что мне было лень. О, хорошо, солнце вышло. Можно очки одеть. Есть повод для очков. Закрыть свои глаза бесстыжие. Сейчас встала, говорю, дети, мама пошла на охоту. Нужно забить пару бананов и пару-тройку помидор. Короче, идешь в магазин, как на войну. Ну, не знаю, у нас вчера все было. Показывают люди, конечно, вечером начали. Это я утром ходила. Вечером люди начали присылать фотографии совершенно пустых полок, просто абсолютно. Включая Trader Joe's, куда я сейчас собираюсь. Но у нас бананы кончились. Я еще положила, думаю, положу в холодильник. Немного купила, но больше, чем обычно, на парочку. И положила их в холодильник, думаю, ну ничего, помидоры тоже не рекомендуют класть в холодильник, и авокадо не рекомендуют класть в холодильник, а я кладу, и все нормально. Единственное, что изменилось, это что они не портятся дольше. А с бананами не то. Но вниз в самое положила, которые ничего, которые чуть повыше, они почернели быстро. А может, они бы и так почернели. Короче, не знаю. В общем, сейчас посмотрю, что в магазине. На улице все так же. Но вчера я заметила, мы вечером гуляли, что на улице больше людей. Вот. Сейчас достала свои джинсы старые. Думаю, надену их, давно не носила. Такие они у меня все драные. И они у меня низкие. А сейчас же низкие не модно. Сейчас надо, чтобы чем выше, тем больше. Чем выше, тем больше. Чем выше, тем лучше. Вот. Чтобы пупок закрывала, все такое приличное. А дальше кофточка еле закрывает грудь. Это я помню, когда в 80-х, да, помню, такая мода была. Вот я их достала. У меня таких, кстати, высоких брюк нет. Я их так не купила, что я не готова морально к ним вернуться. Достала низкие брюки и еле, короче, застегнула. Вроде вес не набрала, и брюки, и джинсы эти такая. Все равно застегнула. Решила, что в условиях войны нужно носить брюки, которые еле застегаются. Короче, такая неожиданная история. Не знаю, почему я в таком хорошем настроении. Дети... Вау! Люди! Дороги почти пустые. Ничего себе! В это время. Короче, когда все плохо, видимо, надо смеяться или улыбаться, и воспринимать все позитивно. Дети, как я начала говорить, сегодня первый день на карантине, вернее, школа на карантине. И они уже такие, ой, мы учиться не хотим, но они мне сказали в определенное время, ой, как это так, нам не дали выспаться. Я говорю, нифига, давайте. Собрались и забыли о том, что вы дома. Каникулы у них принесли, кстати, у них в католической школе, в католическую школу они ходят, у них каникулы в апреле должны быть, 10 дней. А сейчас их перенесли и сделали вместе с государственными. Они будут в марте. И, по-моему, только 7 дней. Потому что, мне кажется, школа надеется, что к апрелю это как бы все это добро уляжется и детям попадут в школу. Я не знаю, ну как мне так кажется. Не сказали, почему перенесли. Вот, вообще не сказали, насколько школы закрываются, но это, наверное, у всех так. У кого сказали на 2 недели, мне кажется, это ерунда, это будет еще дольше, на самом деле, это все происходить. Пока это всех не изолируют, не устаканится. Вот, вчера выступал президент наш, сказал, что будет финансовый крах, ну, он ожидает его, но потом все восстановится с новой силой. И действительно, вообще, с кем я говорю, это все бизнесы просто в такой заднице
уже, особенно те, которые связаны, допустим, с туризмом, это просто конец света. Все люди в полном стрессе. Но единственное, кто будет в шоколаде, это, конечно, те, кто продает продукты и туалетную бумагу. Я уверена, что номер называется 916 XEP, а не то, что вы думаете. Уже новшество в магазине. Он открывается в 8, уже почти 9, он еще закрыт. На улице уже собралась очередь. Ага, с 9 до 7 он открыт. Люди уже собрались. Это нам что, еще ждать целых полчаса, что ли? Ну, нифига себе. Я не знала этого. Люди собрались, заплатились тележками. Будут сейчас хватать. Окей, сейчас посмотрим. Окей, такое в Америке было только на Черную пятницу. Я в таком никогда в жизни в Америке не была. Я не ожидала этого, приехав за бананами. Ладно. Куплю бананы и домой бежать. Сказали не больше 2 как вещей в руки. Но вот они, мои бананы. Цель моего прихода. Еще помидоры. Все, магазин спокойно заполнился большим количеством людей. Вот здесь раньше всегда стояла кофе на пробу. Маленький стаканчик можно взять. Было. Сейчас сначала убрали стаканчики, теперь убрали вообще это кофе. Некоторые продукты так не завезли, с утра еще нет. Все остальное пока есть. Все, что раньше было. Сейчас горло защекотало. Говорю себе, не кашляй, не кашляй. Устроишь панику в магазине. Народ побежит прятаться. Начнет орать на тебя. Сдерживаюсь как могу. В масках человека 3 на самом деле. Продавцы никто не в масках. Так, я была в магазине ровно 15 минут. Погода изменилась полностью. Армагеддон какой-то, блин. Ржака. Я еще вовремя, можно сказать, успела. Потому что народ идет и идет, но все, как бы люди не дерутся, слава богу. Все мирно, друг другу также улыбаются, также извиняются. Я не знаю, продлится ли это. Он самолет не летит. Господи, надеюсь, все это уляжется быстро. Если чем на карантин перейдем быстрее, тем, мне кажется, все это быстрее пройдет, и мы начнем жить нормальной жизнью, какой раньше жили. Сейчас смотрю, сегодня смотрела что-то по телевизору, не знаю, или по интернету, включила, и там, значит, показывают концерт. Это Ивлеева версия с бедняков, не издана, по-моему. И там, значит, показывают концерт какой-то. Мне очень нравится это вообще. Ивлеева нравится, Бедняков нравится, Птушкин нравится, и шоу со мной нравится. И это все, что я из русского смотрю. Телевидение до сих пор. Недавно открыла для себя. Но к чему я это все долгая история растянула. Там показали концерт, просто несколько секунд какого-то огромного концерта, какого-то мероприятия. Первая мысль в голове, блин, перезаражаются все. Это вот представляете, это сколько нам вот после того, как вот это все уйдет, нам еще нужно будет сколько привыкать вообще к нормальной жизни, к нормальному существованию. Перестраиваться опять на то, как было раньше. Хотя, мне кажется, некоторые люди вообще даже не верят в это. Судя по тому, что на Фейсбуке постят, люди немногие вообще не верят. Но каждому свое. А вот мусор, я смотрю, видите? Такого у нас редко бывает. То ли убирать некому, то ли одно из двух. Мы пришли в парк погулять. В воскресенье подышать свежим воздухом. Подальше от всякого сумасшествия уже. Трудно от него отвязаться. Немножко поменять обстановку. О, какая красивая бабочка.
flies like butter, as in the food, because they look like butter. Ну, они так, наверное, от этого, от бара, от масла и есть, получается так, нет? Нет? Масляная муха. Это сад бабочек был когда-то, да? Сейчас непонятно что. А вот смотри, какой-то тут это, дуб какой-то здесь. Лорел. Оук. Какая-то Лорел посадила этот дуб. That's a resurrection fern. I Resurrection. learned that here. Which one? Вот этот? Resurrection? Yeah, because it gets all brown. In the winter, and then in spring it just becomes all gray again. А, And green it becomes green. Resurrection. Окей. It's Сегодня? called the resurrection fern. Так много машин, это, наверное, все эти люди пришли на baby shower, да, Даш? This flower. А вон они уже уходят. I hate that they took away the sign of the А что делать? Даш, ты меня снимешь фотографию вон на той лавочке? This is called Wild lime. wild lime. I mixed up А with... они разные разве или они одинаковые? Они не разные в смысле? don't know. Нет? Oh, first resurrection first. Because I don't know which... I don't know which They look the same to me. I know, they all look the same, but I can't remember how to colorize them. These are like wild coffee. That Wild looks like coffee. another random fern. Паук, вон он. Вон он, паук. Как он называется? I don't know, banana spider? Probably. Banana spider. It's probably wrong. I don't know. I'm spitballing here. Выходим к моему любимому участку здесь. Здесь река, красивые яхты, красивые дома. Не, дома, кстати, обычные здесь. I remember when Старая lizards- часть города. I remember when lizards used to run like all across here, and I remember the nuts, and we used to like pick up nuts. Yeah. And the lizard, and we tried to catch lizards, and I remember they used to have paw prints like engraved in here. Mm. What happened to them? I don't know. Here we go. Никакого коронавируса. Сам себе режиссер по реке плывет. Mom, look, double-crested cormorant. Which one? Wherever. О, я, который тебе чуть глаз не выколол. Snowy egrets. Snowy egrets went in Florida was like still a new area. They Да. used to hunt snowy egrets all the time for their nests. You know, we used to- Вот это вот типичная флоридская природа, растительность. Вот так Флорида выглядела до того, как это все вырубили, болото высушили, настроили дома. Вот так вот. Не самая красивая природа во Флориде была. Но это не вдоль океана, конечно. Вдоль океана там совсем другое дело. Да, Даш? Возле океана там все совсем по-другому, конечно. А вот это, где океан, Флорида же не вся возле океана. Только часть ее вдоль берега. А в основном она вот такая была. Много, вернее. Там, где Эверглейс, там, где индейцы сейчас живут, там все еще вот так.